милый хозяин, я жду тебя днём и ночью. В окошко гляжу и под дверью тихонько скулю. А ты не приходишь, и мне бесприютно и тошно. Хоть я по собачьей привычке и жду, и люблю. Хозяйке-то что, у нее и друзья, и работа. Пройдется со мной в поводке, вот и весь интерес. А мне, мой хозяин, как прежде, безумно охота с тобой изучать переполненный тайнами лес. Я помню, как шерстки моей ты ладонью касался, и как рассердился, что я утащила носки. Поверь, я не буду, лишь только бы ты догадался, что мне без тебя хоть ложись, помирай от тоски. Вчера мы с хозяйкой вдвоем выезжали на дачу. Последней надеждой забилось сердечко мое, и я устремилась стрелой напролом на удачу, завидев твое дорогое до боли жилье. Вскочив на топчан, на дрожащих предчувствием лапах, я взрыла твой спальник, зубами дыру прорвала. В себе он таил незабвенный, единственный запах. Но только тебя, мой хозяин, я в нем не нашла. Тоска безысходности вдруг навалилась из мрака, рождая в гортани сиротский приглушенный вой. Напрасно гордилась, что преданная я собака. О, горе мне, горе, я предана просто тобой.